Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня наша тема – топливные блоки, сердце биокамина. Сегодня я хотел бы вам рассказать про самый маленький наш топливный блок 300S. Что такое S? S – это индекс топливного блока, small. Соответственно, 300 – это ширина топливного блока, то есть длина линии огня. В руках я держу сам топливный блок 300S, накладной пламя-гаситель, как вы видите, да, это такая из нержавейки сделанная накладка. И вот сам топливный блок, который представляет из себя внутренний корпус и внешний. Сейчас мы его с вами разберем, и вы увидите, как он устроен. Я открутил винты от внешнего корпуса и сам внутренний блок перед вашими очами. Он состоит из внешней лицевой панели и внутреннего корпуса. Приваривается все лазерной сваркой. Вот можете посмотреть шов, как это все это выглядит. Стопроцентная герметичность. Здесь нет никакого доступа кислорода, соответственно, подсасываний, различного рода утечек, они просто исключены. Мы, как производители, уделяем большое внимание безопасности и в этом плане пошли дальше. Изготовили еще дополнительный внешний корпус, который также является дополнительной защитой, что уже, наверное, 200% исключает возможность утечки. Соответственно, безопасность для нас это самое главное, это номер один. Ну что, давайте попробуем зажечь топливный блок. Емкость данного топливного блока 750 мл. И работает он от этой заправки 3,5-4 часа. Достаточно экономичная. Используем для заправки специальную воронку, чтобы не пролить топливо. Во-первых, это удобно, во-вторых, это безопасно, а в-третьих, через воронку наливать топливо. По крайней мере, я на других сайтах, у других производителей видел подобные вещи, которые люди используют эти вороночки. Давайте попробуем его зажечь, посмотрим, как он разгорается в самом начале. Зажигалка работает исправно, топливный блок зажжен. Давайте подождем немножко времени, когда он разгорится, и посмотрим, какая будет высота пламени. Узнаем, какая температура нагрева верхней лицевой панели. Пока разгорается этот топливный блок, я вам расскажу, где его можно применить. Во-первых, его можно встроить в собственно возведенную нишу из гипсокартона или кирпича, отделанного декоративным камнем из негорючих материалов. Это будет камин, который вы сделали собственными руками с использованием этого топливного блока. Вот так вот выглядит коробочка. Соответственно, в коробке находится сам топливный блок с заслонкой. Все упаковано. Они у нас в стрейч-пленку. И паспорт изделия. Здесь же гарантия, сертификаты качества. И, соответственно, кочерга в комплекте тоже идет. Прошло минут 15. Сейчас мы замеряем температуру топливного блока снаружи и температуру лицевой панели топливного блока. Это температура внешнего топливного блока. Она колеблется от 50 до 55 градусов. А это температура лицевой панели. Она колеблется от 120 до 130 градусов Цельсия. Мы с вами произвели замеры. В принципе, допустимые температуры, достаточно они невысокие, что говорит о безопасности эксплуатации топливного блока. Тем не менее, температура 130 градусов лицевой панели достаточно велика для получения ожогов, поэтому пользоваться данным топливным блоком нужно с осторожностью. Это топливный блок с индексом S. Есть такой же аналогичный топливный блок с индексом N. Он увеличенной емкости и имеет встроенный пламя-гаситель. Соответственно, у него и время горения чуть побольше, и выделяемая энергия больше. О нем я расскажу в следующем сюжете.